Всем привет, запускаю новый конкурс на канале в честь Дня Святого Валентина, который будет через 10 дней. Конкурс стартует прямо сейчас и продлится, как только видео наберет 100 лайков, либо до 14 февраля. Победителей будет целых 10 человек, которым призы поедут напрямую из Китая, с сайта AliExpress. Условия конкурса простые. Первое условие – быть подписанным на канал Китай The Best. Второе – подписаться на группу ВКонтакте, а также поставить лайк на видео и сделать репост себе в ВК. Но четвертое условие – заполнить простую Google форму, в которой нужно указать свое имя, ссылку на свой профиль ВК, куда делали репост моего видоса с конкурсом, и оставить ссылочку на YouTube канал, с которого подписывались на мой канал. Условия очень простые, участвуйте. Повторюсь еще раз, конкурс продлится либо до 100 лайков, либо 10 дней. Всем удачи, всем пока!